Всем здравствуйте. Пухтин Алексей Николаевич. Мы на сцене играли с тобой. И так и нежно тогда целовались, что все фарсы комедии той мне возвышенной драмой казались. И в веселый прощание час мне почудились дикие стоны, будто обнял в последний я раз холодеющий труп Дездемоны. Позабыт неискусный актер, поцелуи давно отзвучали, но я горько томлюсь с тех пор в безысходной и жгучей печали. И горит, и волнуется кровь, на устах пламенеют лобзанья. Не комедия ль это любовь, не комедия ль эти страдания. Всем спасибо.